на одного, составляем на второго. Так, все, давай. После этого собрались уже люди, окружили его кольцом, начали спрашивать, просить представить документы. Он, естественно, их не представлял, начал толкаться. Все его взяли кольцом, начали крич... он начал кричать, я сейчас буду стрелять. Ну вот, собственно, все, что происходило. То есть он не... точно так же не захотел э, подчиняться тем же правилам движения дорожного, которые, которые они якобы признаны защищать. Он есть, взялся за оружие, я не ну, я Сахал взялся за кабуру, но это такое, он взялся. думаю, у него оружие Я бачу, когда стрелять, я стою сбоку, я взялся за сброю. Он взялся за сброю, я, я бачу. Я, я кажу, что я, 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 сто... я стоял не от не него стоял. справа, и он, он говорит: я стоял справа, здесь были люди, он взялся за оружие, сказал: я, я, буду, я буду применять оружие. Да, вот да. это я слышал. Я буду, это, Буду закусывать из Человек сотрудник милиции, Который там был Я просто стоял сзади него, я видел руку, я видел, как он взялся за оружие, растянул кабуру взялся за оружие. И сказал, а я я буду применять сброю а? него было сбруи типа То есть, не, если честно, я оружие сбруи я видел, что он, я, то есть, Нет. я видел, что он руку прислонил к кабуре, потому что я стоял здесь, я увидел, как он руку прислонил к кабуре, я видел, что рука лежала на белой кабуре, это точно. И он сказал, то есть я не буду говорить, чего я не видел. Я не видел у него оружие, я не видел, чтобы он его обнял рукой, я, взял, я видел, что он на кабуре рука. Потому я на этот момент не смотрел, потому что меня начали толкать просто. Я не буду говорить лишнее, но я слышал, что он как бы принять оружие, а он взялся за, как минимум, или в кабуре, или за кабуре.